Двигаем на очередной мотослет. В белую церковь. И я тут оставлю. Покушать старое место. И будем двигать дальше. И вот мы уже в белой церкви. Все и пыли дорог. Приехали на второй день. Слет три дня идет. Первый день мы не были, приехали на второй. Народу много. На О, не, тут всякие эндуро развлечения. Давай, давай, Второй он едет. О, у нас и другой тут есть, красавчик. Харлеях решили выйти на эндуро трассу. Оппозиц! Вау! Давай, давай, давай! Давай, давай, давай! Питрима ему! Киевские мотоциклы всегда побеждают, вы разумеете? два Я так думаю, может быть беда. Не доехал. А не. Нет. Будемо далі наблюдати, чи продовжуємо оксон. Ага, все, вниз, все правильно. Тепер важливо, щоб тормоза не відмовили. На трамплін заїжджай, куди ти поїхав? Степлення у нього кончилось, щоб ви розуміли. При, при, приїхав, хлопчик, на мотоциклі на водосльот. пошли прогуляться по территории посмотреть что тут есть Как всегда, палаточки, сувенирочки разные. Гитарка называется Укулели. И Чуты. Хоча в Ливике называется Козабас. А барабаны там сзаду. Мы все разом гурт ответовой. А банжу моя, я забу. городок территория большая места всем достаточно хватает опля надо речь я личую украинскую байкерскую силу Давайте тепер можна знімати і співаємо з самого початку. Поїхали на сцені феноменальний західноукраїнський рівненський гурт Атвінто. Зачутне ребята. цікаве виступлення.

Кто танцует, кто за костра отдыхает? Мыла Вечереет, народ отдыхает. Слава ты, смевай разум с нами. Слава тоже прости. Рок-н-ролл начерпа. Раз, два, три. Рок-н-ролл начерпа. Итак, внимание, дивимся. У нас 400 лотев. Мы выбираем цифру. Мать на экране. Окей, okay, поехали. Лайка. Дроп, будь ласка, бараба... О, барабанщик прибег. Давай, поехали. А вот а такой телефон, мотоцикл бля. на розыгрыше. есть победитель. Стал близко к сцене, динамик забивает звук, не слышно голос. А так группа зачетная, если в сторону отойти, исполняют отлично. костер медитация. Вот а так звучат со стороны. динамики глушат голос, ну, ребята шутерские. Мы тут были в первый раз, но нам зашло. На следующий слет мы сюда приедем снова. Все домой.